Поздравляю всех с великим праздником, Днем Победы. Помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда, помните. Не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью простой, каждой секундой, каждым дыханием будьте достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните, какой ценой завоевано счастье, пожалуйста, помните. Песню свою отправляю в полет, помните. А тех, кто уже никогда не споет, помните. Детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли помните. К мерцающим звездам ведя корабли, о погибших помните. Встречайте трепетную весну, люди земли. Убейте войну, прокляните войну, люди земли. Мечту пронесите через года и жизнью наполните. Но о тех, кто уже не придет никогда, заклинаю, помните. Давно уже его на свете нет, того русоволосого солдата. Письмо плутало 20 с лишним лет, и все-таки дошло до адресата. Размытые годами, как водой, от первой буквы до последней строчки, метались и подпрыгивали строчки перед глазами женщины седой. И память молчаливая вела по ниточке, надорванной тонкой. Она в письме была еще девчонкой, еще мечтой и песенкой была. Он все сейчас в душе разворотил, как будто тихий стон ее услышал. Муж закурил и осторожно вышел, и сын куда-то сразу заспешил. И вот она с письмом наедине, еще в письме он шутит и смеется. Еще он жив, еще он на войне, еще надежда есть, что он вернется. На земле безжалостно маленькой жил да был человек маленький. У него была служба маленькая и маленький очень портфель. Получал он зарплату маленькую. И однажды, прекрасным утром, постучалась к нему в окошко небольшая, казалось, война. Автомат ему выдали маленький, сапоги ему выдали маленькие, каску выдали маленькую и маленькую по размерам шинель. А когда он упал некрасиво, неправильно, в атакующем крике, вывернув рот, то на всей земле не хватило мрамора, чтобы вырубить парня в полный рост.